Упражнение «Костер». Представьте, что мы с вами на природе, свежий воздух, и мы с вами хотим разжечь костер. Берем ветку, вторую, третью, четвертую, лезем в карман, достаем спички, и понимаем, что спички мы забыли дома. Что будем делать? Будем разводить костер, как древние люди. Берем ветку, вставляем в палки и начинаем растирать. Сильнее, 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 сильнее. И загорается, дымок идет, загорается маленький огонек, и мы радуемся. И погреем ручки над костром. И чувствуете, как горят ваши ручки. Тепло. И дымок, прекрасный дымок. Хорошо, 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 хорошо,